В Жалагашском районе ведется капитальный ремонт двух школ. Ознакомившись с ходом проведения работ, аким района поручил подрядной организации качественно и в срок завершить ремонтные работы. На капитальный ремонт школы аула Есет-Батыр из областного бюджета выделено 155 миллионов тенге. Ремонт начался 1 августа. Школа состоит из двух блоков. В одном из них будет проходить учебный процесс, в другом ремонт. В школе аула Тан с мая месяца проводится ремонт по программе Аул Ельбисыга. В частности, будут заменены окна, наружная часть здания покрыта сайдингом, а также модернизирована система отопления. Строительные работы будут завершены к новому учебному году.